переходом весны, когда сходит снег с Алтайских гор, появляются первоцветы, обладающие разными целебными свойствами. В холмистых местах проживает опытная травница, парапсихолог Алла Ивановна Тимашова. Уже 25 лет она занимается сбором различных трав и знает множество народных методов лечения. В этом видеоролике она расскажет о целебных свойствах растения медуницы мягчайшей. Мы находимся на поляне, где произрастает медуница мягчайшая. В медунице присутствует много полезных веществ. Это полисахариды, дубильные вещества. В медунице много микроэлементов. Это железо, цинк, медь, марганец, которого очень в большом количестве. И поэтому он применяется при хорошей ранозаживляющей. При новых разработках в институте еще хорошее свойство медуницы – антикоагулянтное. Это как для разжижения крови, это для убирания всех наших при тромбофлебитах, варикозных расширениях вен. Хорошо она применяется как ранозаживляющее средство. Вроде бы и как антикоагулянтное для разжижения, но для разжижения нужно в малых дозах. А для ранозаживления это вот хорошо, когда мы выдавливаем сок. Или если в сухом, то опять же на водке можно настоять, на масле сделать. Очень хорошо ранозаживление идет. При любых припухлистых опухолях, которые наружные, идет хорошо, рассасывает их. Для внутреннего применения это так же, как обычно, столовая ложка на стакан кипятка. Заваривается, ночь стоит, на следующий день применяется за 20-30 минут до еды. Медуница лекарственная очень хорошо применяется сейчас у нас при различных опухолях даже, и не только доброкачественных, и при онкологических заболеваниях. Хорошо лечит желудочно-кишечный тракт, печеночку захватывает, поджелудочную железу. И очень хорошо применяется при лечении атеросклероза. Затем она применяется при лечении нервной системы. Регулирует щелочно-кислотный обмен в нашем организме. И поэтому применяется при всех желудочно-кишечных заболеваниях. Медуница лихарственная хорошо разжижает мокроту, поэтому ее применение при верхних дыхательных путях, всех воспалительных процессах, даже лечение туберкулеза легких.